Нам передачи вот, это не надо. Это делают очень, очень высокие трудно, мастера трудно. и очень редких существ.

Ну, ну, впечатление впечатления да. мои самые позитивные то есть, как бы, я доволен тем, что я оказался сегодня здесь. Я получил лично громадное удовольствие. Думаю, ребята как с одной команды, так и с другой команды получили точно такое же большое удовольствие. Ну и естественно такие матчи. Они нужны поскольку здесь люди могут и пообщаться, поиграть, то есть с каким-то общением, так сказать, со спортивным интересом, с азартом провести время с пользой и для здоровья, и для прочего. То есть, как бы, ну, однозначно это только плюс такие мероприятия. Ну, ты ты подолав для того, чтобы добраться из Ты не про эти километры? Абсолютно, абсолютно нет. Скажу честно, я даже ни секунды и не раздумывал э, с того момента, когда получил это приглашение, поскольку у меня была возможность я решил ее не упускать и приехать, ну несмотря на то, что как бы это не близко. Решили сделать такой праздник журналистам, вот посмотреть и дать им возможность проявить себя, собственно, в игре, в деле, не только там со стороны на нее посмотреть, вот, но и изнутри очутиться в ней. Ну и в принципе остались довольны, потому что ну, уже выключили, к нам 16, 16 очков разницы мы проиграли, мы нам было тяжело. Вот журналистов много, умеют играть. Я думаю, що сьогодні можливо там раз а можливо більше в сезоні журналісти себе відчули у шкурі тих людей, про яких критикують, про яких пишуть, і в принципі можливо розумію, що не так і легко займатися цією справою легше однозначно легше писати, сидіти там із гарним олівцем у розкішному дивані, знаєш, із нормальними теплими якимись носочками писати про баскетбол ніж бігати по майданчику. Тобто, критика це добре. Але сьогодні я думаю, що ми разом з цим зрозуміло, наскільки це непросто і подекуди важко. играть в цей вид спорту, який дарує емоції не лише журналістам, а всем, баскетболістам.